Около спального места должно быть 3 выключателя. Один центральный отвечает за основной свет, который я включаю при входе в помещение. Второй отвечает за ночную подсветку с одной стороны кровати, а третий отвечает за ночную подсветку с другой стороны кровати. Здесь же с одной стороны 4 выключателя, а с другой 3. То есть человек дискриминирован, но только у него с этой стороны кровати есть выключатель, отвечающий за подсветку леопердовых ниш, причем по всей комнате. А у того, у кого 4, тот же самый функционал, что и у человека, который вошел в помещение, и у него тоже 4. Загадка сфинкса и загадка леопарда. Именно поэтому мы в своих проектах делаем минимальное количество выключателей, которые дают максимальный функционал. И поэтому любой ремонт нужно начинать с земс-проекта, zems.pro, а не загадки леопардов и сфинксов. До свидания.